Так, друзья, я нахожусь на берегу Волги, поселок Усть-Курдюм, Саратов, Саратовский район. Добрый день, уважаемые друзья! Рад приветствовать вас на канале Печи Камины. И сегодня, как вы уже поняли, за моей спиной обзор трехсторонней топки от итальянского производителя компании Polazzetti. Ну что, готовы смотреть? Тогда погнали! Итак, друзья, сейчас вы наблюдаете за процессом горения. Топка трехсторонняя, и каждое из стекол оно открывается. Помимо того, что у нас с вами общий подъемный механизм гильотинный, мы также можем открывать каждую из дверок по отдельности. И здесь есть специальные фиксаторы, которые позволяют откинуть нам стекло, открыть боковую сторону нашей топки. И все это сделано для максимального удобства эксплуатации. Стоит сказать, что рыночная стоимость такого агрегата на 2021 год составляет порядка 550 тысяч рублей. Это не самый дешевый вариант топки, который есть на рынке, но компания Polazzetti давно зарекомендовала себя как один из лидеров в отопительных каминах, в топках. Здесь вы деньги платите не только за 3 стекла, в общем-то, которые формируют нашу топку, но деньги вы в совокупности платите за подъемный механизм, за шнурки, которые сделаны достаточно качественно, и их замена последующая, она произойдет через много-много лет. Сделано все так, чтобы по минимуму свести к нулю, так скажем, ваши какие-то затраты на реставрацию агрегата. Итак, друзья, у нас с вами топка находится в процессе интенсивного горения. Топка итальянского производителя, повторюсь, Polazzetti, трехсторонняя. Видимость огня у нас с разных сторон комнаты и максимальная визуализация пламени. Что характерно для этой топки? Ну, первое, что топка с гильотинным механизмом. Здесь вот такой вот рычаг есть, и нажимая на него, у нас происходит открытие, поднятие дверцы. Дверца поднимается и, соответственно, также плавно опускается. На что хочется обратить ваше внимание, это на то, что плавность хода дверки невероятная. То есть это как в дорогом автомобиле. Такое ощущение, что ты закрываешь Бентли. В остальном процесс горения как в лучших европейских топках. Есть процесс регулировки шиберной задвижки. Здесь вот колесик находится с этой стороны. И я думаю, вы сейчас увидите, как пламя отреагирует на мои манипуляции с закрытием как раз-таки нашей вот шиберной задвижки. Вот так мы ее прикрываем. Внизу здесь есть специальный рычаг, тоже манипуляция процессом горения. Это уже управление оттуда, из-под колосника печи нашей. И вот так вот потихонечку у нас пламя замедлилось с вами. Здесь высота дымохода больше 6 метров. Тяга должна быть избыточная, но топка нам этого не показывает. То есть мы видим, что процесс горения, он такой не хаотичный, и избыточной тяги нету. И вот сейчас как раз-таки сработали все системы, при том, что мы перекрывали дымоход, у нас стекло практически не коптилось.
Дрова мы используем самые простейшие здесь, на этом объекте. И разжигали ее подручным материалом, то есть здесь в основном сосна. Видно, что здесь у нас топочка немножечко подкоптилась с этого угла, но сейчас в процессе работы система чистое стекло заработает и сажа у нас выгорит за счет высокой температуры. Сейчас будем смотреть, как топка будет себя вести в процессе дальнейшей растопки. Друзья, стоит отметить, что данный отопительный прибор на данном объекте не будет являться источником основного отопления. В большей степени топка будет выполнять роль некого декора, роль притяжения, магнита. Здесь огромные ветровые стекла, сейчас я вам их тоже покажу. На данном объекте не стояла задача поставить именно отопительный прибор, потому как будут альтернативные источники отопления. Это просто для визуализации и красоты. Внизу у нас здесь расположена решетка от компании Kratky. Это польский производитель решеток для каминов. И через эту решетку у нас поступает воздух туда на процесс горения. А сверху расположены еще решетки, через которые наш теплый воздух уже выходит. И сейчас здесь он достаточно чувствителен. Стоит отметить, что короб выполнен из силиката кальция. Это 3-сантиметровая плита. В данном случае мы использовали Скамол. Это датский производитель плит. Этот материал очень любят монтажники. И, соответственно, вот эта фасадная часть, она затем пойдет уже у нас под отделку чистовую. Будет наклеена либо плитка, либо какие-то плиты керамогранитные. Но, в общем, все то, что будет украшать наш камин. Друзья, стоит отметить, что весь дымоход у нас заключен в короб. Вот такой и проходит через второй этаж тоже. Есть решетки, через которые также осуществляется подача теплого воздуха, и они могут либо открываться, либо перекрываться. Сейчас я в топке перекрываю нижнюю подачу воздуха. Видно, что практически огонь у нас не поменялся, его высота практически не изменилась. Перекрываем сверху. Здесь очень удобный ролик регуляции, все удобно крутить. На этом мы с вами прощаемся. Если вам понравилось наше видео, подписывайтесь на канал, оставляйте свои комментарии.